На особистому прийомі визначалися із найгострішими в районі питаннями: це будівництво сміттєзвалища, газифікація сіл Новоберецьке та нове ремонт водогонів, в селах Миронівка, Олексіївка та Комсомольське. Окремо зупинилися на ремонті сільських доріг. Задача номер один відремонтувати маршрути шкільних автобусів. Хоча облавтодору виділяють на це кошти, але до Первомайщини вони чомусь не доходять. Тож райавтодор ледь зводить кінці з кінцями. З цим розбиратимуться. А поки що поставлено завдання залучати кошти газовиків для ремонту сільських доріг, якими їздить їх транспорт. Наступне завдання районній владі завершити будівництво модульних котелень в Олексіївській та Біляївській школах та побудувати такі ж котельні ще в чотирьох навчальних закладах. Цього ж дня зібрано на нараду і керівництво міста та первомайських комунальних підприємств. Міські посадовці розповіли про досягнення та проблеми своїх підприємств. Ми перед началом нашого прийому посетили две котельные на альтернативном топливе, и район в этом сегодня заинтересован и продвигает эту идею. И мы эти две котельные в Алексеевке и Беляевке, они уже практически на 99% готовы. И мы сегодня посчитали экономику этого вопроса, что районному бюджету экономия только по двум школам за отопительный сезон составила 600 тысяч гривен чистая экономия. Поэтому у меня вопрос и предложение, для, в том числе для присутствующих здесь руководителей Первомайского, города Первомайского. Почему вы не включаете свои предложения по школам точно так же, по другим бюджетным организациям, хотя бы бюджетным, там, не говоря там, о населении или кому-то другому, для того, чтобы переходить на альтернативное топливо, которое будет давать экономию вашему бюджету. Всех настраиваю на эту ситуацию. И эта позиция не моя, это позиция главы Харьковской областной администрации, это позиция нашего государства, президента. Сегодня надо уходить от газа максимально, потому что газ будет дорожать. И по различным причинам, я не говорю о каким, факт такой, что для бюджетной организации он будет очень сильно дорожать в разы. Два, три, чотири. А для населення чуть менше, але будет буде Надо об этом думати і не забувати об этом. Політика одна і оценка роботи теж буде по цьому чітко стати на адресу міської влади. Пролунала різка критика. Так, в питанні золотих тарифів на тепло, заступник губернатора став на бік городян, а не посадовців. Відомо, що платити за гігакалорії тепла людям значно дешевше ніж за квадратні метри. Жителю за по счетчику дешевле или не дешевле? Все мы согласились, что дешевле. Поэтому к этому надо идти. У нас очень много проблем. Это ж только такая маленькая. Но мы же знаем, что во многоэтажке на первом этаже э, жара. А он оплатит а одинаково, а на восьмом, на девятом это же холодно, и он столько же платит, как и тот. Это же наша система с нашей подачи и все что Тысячи вариантов, тысячи моментов есть, очень тонких. Но на все эти моменты, если нормально, технически и спокойно разбираться, только надо сосредоточиться, можно найти выходы, как это делают в Харькове. Вот у нас был на приеме человек, который там вот сейчас пилотный создает, там, чтобы выровнять эту всю ситуацию, и есть специальные методы под это. Это понятно, что надо развивать но ну, не сидеть на месте, не сидеть на месте, но с таким охватом счетчик вы просто дурите людей, вот просто дурите. На думку заступника губернатора області, постійне підвищення комунальних тарифів призведе до того, що люди просто перестануть платити. Міська влада не має бути пасивною. Слід встановлювати лічильники на тепло, переходити на альтернативне паливо, працювати над отриманням додаткових коштів під створення ОСББ та реалізацію міні-проектів, активізувати оформлення комунальних субсидій, жорстко економити енергоносії. Обласна влада готова допомагати міського але фінансувати бездіяльність не Весь ход нашего совещания вы, наверное, слышали я все время акцентировал внимание на а, а, таком вот здоровом, хорошем менеджменте государственных служащих, которые работают сегодня и в органах местного самоуправления, и в районной государственной администрации. Я думаю, что а, руководители, и Владимир Николаевич, и, безусловно, Сергей Леонидович, они это глубоко тоже понимают. Но а, в зависимости от того, у кого сколько есть энергии, у кого сколько есть сил, значит, каждый притворяет это в жизнь у себя, в громаде, которую он возглавляет. Безусловно, что сегодня менеджмент, он во все времена был очень важен. Даже нужны энергичные, нужны знающие, нужны информированные и образованные люди в государственной власти, которые должны продвигать то, что сегодня делает и государство, то, что предлагает сегодня инвестиции, инновации извне нашего государства. Значит, и тогда все будет в порядке. Я сегодня поднял очень много тем, в которых меня поддержали участники совещания здесь. И я уверен, что они после этого совещания тоже задумаются над этими всеми темами. Вот. В районе, я так я думаю, это однозначно, Владимир Николаевич, он ловит это все и, безусловно, будет внедрять эту ситуацию. Если я некоторым сегодня уважаемым руководителям города рассказал о том, как действуют определенные кредитные системы, как работают сегодня, где информацию взять об ОСМД, что созданы в Харьковской области ассоциации и адвокатские конторы, которые безвозмездно помогают, и для них это была новость. Это плохо. То есть они не информированы. Нужно быть информированным. Для этого у нас есть и областная администрация, и департамент, который профильный. Поэтому только от энергии, только от информированности, образованности людей, которые занимаются государственным управлением, Нім завісять сьогодні всі життійські битові проблеми в облдержадміністрації Нова команда, та чи готова місцева влада та комунальні підприємства працювати в цій команді по новому, покаже час.